с закрытым ртом. Я так общаюсь с птицами и лягушками. Когда я свистел рядом с лужей, лягушки, они общаются поплавками, такими волнами мелкими. Я свистел каждый раз, когда лягушка издавала такую волну. Целый час я там так просидел. И когда лягушка захотела послушать поближе, она запрыгнула прямо на мою руку, чтобы услышать, чтобы научиться свистеть так. Надо через голосовые связки пропускать воздух. Может быть, кто-нибудь догадается. Мой брат вроде бы умел так свистеть, научился. Но сейчас я от него свиста не слышу. Моя мама почти научилась свистеть, но свист у нее очень слабый. Я хочу научить так свистеть весь мир, если это может быть использовано в музыке. Может, кто-то научится общаться с птицами или даже лягушками, жабами. Но применение этому свисту я уже находил в жизни. Как с лягушками происходит. Они, если им спокойно свистеть, они к тебе подходят, начинают больше доверять. Так же и с людьми. Когда они слышат этот свист, они доверяют больше человеку, они узнают тебя эмоционально. Мне кажется, и петухи тоже слышат этот свист. Птицы вроде тоже отвечают. Кто-то говорил, что трубы свистят. Кто-то говорил, что у него в ушах звенит. Я как-то симулировал такое. Это только у меня в ушах звенит.
Но я искал в интернете только свистение голосовыми связками. Походу, только я так пока умею. Но я хочу рассказать вам, как я научился. Я сидел на унитазе. И да, на унитазе. И у меня были очень твердые какашки. И когда я тужился, я услышал звук. И этот звук шел из голосовых связок. Я развил это. И в 4 классе уже начал свистеть на весь класс. Никто так и не понял, кто же это свистит. Так, я свистел и в 5 классе. И в другом. Но я тогда... Почему были твердые какашки? Я ел одну овсянку. Вот из-за этого у меня... Я так тужился. И услышал этот звук. Это все произошло случайно. Вот так бывает. Иногда у меня еще получается свистеть, как сверчок. Но когда слизь застряла в связках, я еще как сверчок свищу. Вроде собаки реагируют. Они тоже так свистят. Знаете, так. Они лают, когда слышат этот свист. Теперь мир изменится очень сильно. Я должен был это рассказать еще давно и изменить. Люди, может быть, начнут больше доверять друг другу эмоционально. Например, это позволяет не бояться тому человеку, который выходит перед людьми. Он все равно боится на аудитории и недостаточно раскрывается. А вот если свистеть, он начинает больше доверять тебе. Да. Как эта лягушка, которая прыгнула мне